Меня зовут Ольга Богданова, я практикующий архитектор с 2006 года. В 2006 году мы со своим партнером создали архитектурное бюро, которое к 2018 году уже составляло 40 человек. В 2018 году мы решили разделиться на две отдельные компании, и сейчас у меня 8 человек. Конечно, управлять маленькой компанией гораздо легче. И вообще после огромной компании создавать маленькую компанию большое удовольствие, я бы так сказала. Сейчас мы занимаемся архитектурой, интерьерным дизайном как приватных объектов, так и коммерческими проектами. Также у нас есть отдельное направление Art Direction. Мы помогаем мебельным брендам строить свой бизнес, создавать коллекции мебельные и выходить на международные рынки. С финансами мы как бы, подружились достаточно давно, но еще в 2016 году, когда мы начали делать отдельные проекты выставочные, короткие, мы попробовали использовать финмап. Мне кажется, что я увидела впервые его прямо вот в рекламе, то ли на YouTube или где-то на просторах точно интернета. И как человек, который открыт ко всему новому, конечно же, решила его попробовать. На тот момент я лично не занималась финмапом. У меня был операционный директор, который занимался этими короткими проектами, и финансист, поэтому он не сразу зашел. Но когда в 2018 году я взяла Финмап как для основу финансовую для нового бюро, я занималась этим самостоятельно. И тогда именно я прочувствовала весь как бы, класс этой программы. Сначала это помогло мне систематизировать все кассы, движение денег. И плюс я познакомилась с аналитикой, которая там существует. Естественно, благодаря этой аналитике у меня появилось все больше и больше вопросов. Эти вопросы привели к тому, что я начала черпать информацию в разных источниках. Конечно, где-то училась, где-то смотрела какие-то короткие курсы, но в тот момент, когда у меня как раз накопилось определенное количество вопросов, мне предложили услугу финансового менеджера. Опять же, я согласилась. И вот тут, мне кажется, началась основная точка роста и вообще дружба с финансами. Потому что если ты не полюбишь финансы, финансы, мне кажется, не полюбят тебя. Финансовый менеджер помогла мне разобраться до конца с программным обеспечением. Во-вторых, помогла ответить мне на все мои вопросы, которые существовали. Финансового менеджера мы нашли, скажем так, не сразу. Да, нам пришлось поменять несколько финансовых менеджеров, но э, это э, только потому, что как бы мы искали человека, который будет близок к нам, скажем так, по духу и быстро улавливать все наши э, идеи. Сейчас как бы у нас уже постоянный финансовый менеджер, и э, она помогла нам э, наладить э, многие процессы, э, взяла на себя очень много операционного управления, и э, и до сих пор помогает нам развиваться. В 2019 году начался карантин, и нам пришлось уйти на удаленную работу. И тут же я поняла, что кризис это не всегда плохо. Это помогло нам внедрить все те процессы, которые мы хотели давно внедрить. Мы мечтали попробовать перейти на почасовую работу для того, чтобы точно понимать затрату времени всех сотрудников и, собственно, точно времени. Это был первым шагом. То есть мы перешли на почасовку. Второе, мы внедрили эту почасовку в финансовом управлении и тут же увидели реальную стоимость наших проектов, сколько мы зарабатываем. Это дало нам много инсайтов и точек для роста. Плюс мы избавились от такой затраты, как аренда. И с одной стороны могли экономить, с другой стороны мы продолжали платить сами себе аренду и создали фонд, такой страховой фонд, куда мы складывали эту денежку, что позволило нам через определенное время без страха войти в новое помещение и иметь какой-то такой запас. На этом мы, конечно же, не остановились и поняли кайф, скажем так, своих денег, а не каких-то кредитных да, и накопленных. Мы создали после этого фонд факапа, то есть в каждом проекте обязательно встречаются какие-то трудности, и часто такие Факапы закрываются с разных фондов, а иногда из денег собственника. Для этого 2% мы с каждых заходящих денег мы начали откладывать вот в фонд факапа. На этом мы тоже не остановились. После этого мы создали фонд развития, который позволил нам учиться, ездить в поездки, образовываться. Вот сейчас, мы поступ... сейчас мы посетили выставку Экспо 2020 в Дубае. Это все благодаря нашему, скажем так, фонду развития. Этого нам тоже оказалось мало, поэтому мы после этого создали еще фонд, вот сейчас маркетинговый. На данный момент у нас нету пиар-менеджера, но мы уже в этом году готовимся в том, что... К тому, что мы в 2022 году уже начнем пользоваться этим новым фондом. Все это, конечно, произошло благодаря такому совместному труду, и моему, я считаю, и, конечно же, финансового менеджера и аналитики Финмапа, потому что она помогает действительно увидеть потери и те точки роста, которые помогают расти бизнесу. И я считаю, что у нас, конечно, за 2021 год у нас такой большой, скажем так, прогресс в системности, в понимании каких-то процессов, в, скажем так, финансировании каких-то направлений и вообще в себестоимости и стоимости нашей работы и наших проектов. так как у Финмапа был пробный период, бесплатный, то есть сомнений никаких не было. Я вообще считаю, что все, что нам дается возможность попробовать, нужно, скажем так, пробовать и давать свой фидбэк. Нравится, не нравится. Так как я огромный, наверное, фанат всех украинских каких-то стартапов, продуктов, я обожаю пробовать и давать свои какие-то фидбэки. Легко воспользоваться финансовым менеджером, да, я прекрасно понимаю, что когда-нибудь мы вырастем из этого финансового менеджера, да, и у нас появится, например, финансовый директор. Но действительно на каких-то этапах это просто такая необходимость, которая позволяет тебе расти и не тратить на это огромные ресурсы. Ну, во-первых, мне очень нравится интерфейс. Это просто, красиво, чисто и понятно. Мне сразу понравился, в принципе, Финмап, поэтому, скажем так, у меня каких-то отрицательных да, эмоций нету. Могу сказать, что, конечно же, это не избавляет нас от табличек. Финансовое планирование и. Какие-то стратегические вещи, финансовые модели мы, конечно, строим в Excel. Но уже потом реализация происходит именно благодаря финмапу. Так как я архитектор, конечно, я всем моим коллегам порекомендую начать все-таки правильно управлять своими финансами. Скажу так, что среди моих коллег очень много людей, которые работают самостоятельно или только с одним, например, помощником. И я сто процентов уверена, что они даже не понимают, какие проекты у них действительно находятся в плюсах, а какие, возможно, в минусах. Очень часто мы раньше работали за счет кредита как бы, других клиентов, уводя предыдущие проекты в минус грамотный финансовый учет помогает нам это все увидеть, сэкономить и приобрести, скажем так, там, где мы, возможно, даже этого и не ожидали. Тем, кто сомневается, всегда считаю, что нужно не бояться. Да? Я думаю, что сомнения всегда возникают от страха чему-то новому. Поэтому это, наверное, то, что сдерживает очень многие бизнесы или вообще людей начать. Поэтому так как есть пробная версия, пробный период, да, так как есть пробный период, наверное, нужно всегда воспользоваться таким моментом и попробовать. Всегда можно отказаться, но когда действительно нравится, когда это эффективно, то уже потом трудно отказаться.